Что молчишь, касать. А ты что молчишь, касатель Читаю здесь вот у себя сообщения всякие разные, разнообразные, знаешь ли. По делу? По делу, по делу, да. Работу, работаю. Радостные. Раб Я работу. Радостные. Работу, работу. Разные, разные. Тут. Врать не стану. Разные сообщения попадаются. Сам-то откуда? Из Европы. Удивительно. Аж до Урала Европа-то, касатик. До Урала Европа? До Но Урала я в западной Европе. Что, что? В Западной Европе. Западная Европа. Нет. Это по советской классификации, я так понимаю, да? Это по географической. Совсем западная, прям. Совсем западная. Британия, Испания, Франция. Испания. Понимаю, понимаю. Ну, наверное, тебе повезло больше, чем другим. В чем? В Европе. Почему? Это вопрос. Я, это я вопрос а, задал. Это вопрос. это вопрос. Просто я не... Интонации вопросительные не, же меня звучат. Не-не-не, не, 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 не вопросительные. Повезло в Европе мне больше, чем другим. М -м, да. Ну, раз ты там остался и на родину э -э, не спешишь. На родину. Ну, как я же не знаю. Тоже... Кстати, а где у вас тоже... родина, юноша? Родина у меня. Родина с точки зрения по месту рождения Москва. Москва и москвичи, так сказать. Москва это населенный пункт. Я там родился. Но никто не совершенен. Это хорошо или плохо? Это исторический факт. Да, но почему-то ты считаешь, что это несовершенный факт. Москва. Разве это Россия? Ну, Москва – это страна в стране. Ну, вот и я об этом. Такая Мне себя... Питер нравится, я... если уж говорить о а российских городах. Ну, все, все может... бы хорошо в Питере, все бы хорошо. Но. Одна беда. Но в мир привел э -э сатану. Ага. Ну, можно и так сказать. В каком-то ключе. Ну, я считаю, что это классическое проявление. Ну не знаю. Как бы его назвать-то, а? Так, ну понятно, что со мной разобрались. Я из Испания, ты Откуда? Город-герой Белгород. Белгород. У вас там неспокойно, честно да говоря спокойно, нам только снится. Да. да. Как и, говорят, а что случилось? А родился я? Да? А, а родился я? Родился да. я. Ну, чтобы да. у, у школы, э, на уже в школе абсолютно на паритетных условиях с вами беседовать. Да. Или мы на ты? Я вот не, не пойму, моноты или на вы? Ну, начали на ты и продолжим на ты. Ну, вопросов нет. А родился я в Украинской СССР в 80 километрах от города-героя Белгорода в городе Харьков. Mm. Mm -hmm. Не страшно, будучи в Белгороде, быть э, ярым патриотом Украины? Страшно. Там, там не жалуют. Себя. Не жалуют. Не жалуют. Но если быть э, э, искренним, то э, этнические да. процентов, наверное, 50 населения Белгородской области это украинцы. Ну, как и я, впрочем. Да, да этнические, да. Но кто из них поддерживает всю эту историю? Я это вопрос. Поддерживает Россию в этой войне? Не я. Вот. Ну, а сколько в Белгороде людей поддерживают? Этнических украинцев поддерживают? Ну, есть такие, есть. Да. Много, много, очень много. А кто не поддерживает, те боятся говорить вслух. Абсолют... А когда их спрашивают, как... говорят, что поддерживают. Как говорят у нас, абсолютно сапоги. Ужасная история, на самом деле. Ну, а сам-то ты, живя э, в Испании и родившись в Москве, э, я так понимаю, что ты не сторонник этой войны, да? Я не сторонник этой войны категорически. А из Москвы я уехал да. Да. давно? Уже 8 лет назад. Когда да. домбили бомбас, боюсь предположить. А -а -а... Но не поэтому уехал. Чисто экономические причины увели? Чисто смена обстановки... С худшей на лучшего. А семья осталась в, в а, государстве, в метрополии. Мама, давай давай, давай мама, называть это метрополией. Мама, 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 осталась Ну, всеми силами пытаюсь ее выдернуть оттуда. Ты это делай. Стараемся. Ты это делай. Стараемся, да, стараемся, стараемся. Но только когда мама приедет к тебе в Испанию, ты уж как-нибудь попытайся переубедить, что преступление это плохо она поддерживает э, меня в моих убеждениях. Она все убеждения. да, ну начнем с того, что мама у меня родилась в Киеве, так что и вся родня в Киеве, поэтому слушай. Ну, то, а то есть ты я, украинец я думаю, по сути, что... да? Ну как по маме. Если по маме судить, то да. Евреи судят по маме, а славяне по папе. А я еврей израильтянин. То есть мама у тебя украинка, а, а по папе ты еврей, а по папе ты еврей. Ну, то есть, с точки зрения еврейского народа, ты украинец, а с точки зрения украинского народа, ты еврей. Ну, прикольно, ты хорошо устроился, касатик. Ну, есть нюанс, что... Это не оскорбление. Пойми меня правильно. Это сейчас сарказм, это не оскорбление. Не в Нет, я как раз понимаю, я к тому, что у евреев и по папе тоже считается еврей. Да? Серьезно? Ну, мне же гражданство дали. Нет, гражданство там дают, безусловно, если хоть какая-то капля... Раньше не давали, папа. Да, раньше не давали. Но, в принципе, родословную-то они ведут по материнской линии, так или иначе. Да, да. Ну, это у них называется, по-моему, гой. Э, я не очень в этом разбираюсь, знаешь, умничать не стану. Но э, я с огромным уважением отношусь к еврейскому народу и к его достижениям. Уж поверь мне. Уж поверь мне, у нас в стране, где я родился, президент еврей, а в стране, где я живу, мудак. Лучше же... Лучше же э, что поделаешь. Лучше же человек любой национальности, чем мудак любой национальности, правда? Да, но самое забавное, что вся страна поддерживает Владимира Владимировича во всей этой истории. Это, конечно, поразительная история для меня. Меня сломал Крым и утверждение Владимира Владимировича, что украинцев не существует. Ну, я-то существую. Mm -hmm. ну, а что сказал Дмитрий Анатольевич там вообще песня? Насколько <с мне <с известно, Дмитрий Анатольевич родился где-то э, в степях Украины. Дмитрий Анатольевич очень любит выпивать. Вот что стало известно очень многим людям. Ну, я думаю, что это элемент пропаганды все-таки. Я думаю. Ну, не знаю, как-то уж совсем там. А он просто человек, потерявший собственную идентичность. Ну вы. Чудовство такое включать. А ну кто-то же должен быть вместо, вместо Жириновского. Мне кажется, что, мне кажется, что это роль. почему? Ну, вместо Жириновского он есть этот, как его зовут, Господи. Чудо-то это. Женщин за задницу любит хватать. А, да! <зависколько> это, это не <зависколько> уровень. И, и Сейчас <зависколько> я скажу. мордатый такой. Да. М -м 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 -м. Забыл. Ну и бог с ним. Но он того не стоит, согласен. Еще хранить в здравом разуме все эти фамилии смысла нет. <сёк> Ладно, признаюсь тебе честно, вижу, человек ты вполне в адеквате. Я из города Харькова, <сёк> действительно из города Харькова. Жителям <сёк> России представляюсь как их согражданин, потому что иначе никаким <сёк> <сёк> образом. Из них ничего не вытащишь начинаются. ничего начинаются не начинаются крики крики да и... ничего не вытащишь и... а так они и... могут и... а так они могут в чем-то признаться в чем-то расколоться такой себе допрос онлайн мы с тобой в прямом эфире нас уже осталось немного 70 человек но можешь сказать из разных стран из разных казахстан украина литва латвия эстония беларуси сегодня нет я вижу да Германия, Норвегия. Ну, больше всего, конечно, Украина. Скажи, что думаешь. Всем украинцам передаю привет. Как гражданин России. Надеюсь, надеюсь война закончится. Не-не-не, этого мало. Ты же понимаешь, что если эта война просто закончится, то она снова начнется. Ну, я надеюсь, что она закончится. Так, как надо. И закончится. страдания для украинцев закончится. Вот мне что хочется, чтобы. 19... Чтобы все, кто пришли на территорию Украины, с нее ушли. Вот что я хочу. Как у нас скажут в 92-й бригаде, оккупанты мают повоздыхать. Уси. Не размовляю украинскую мову. А, оккупанты но... должны э, поумирать. Все. Mm. 92-я бригада это Харьковская. Mm. Наверное. Ну, теперь, не, знаешь. Не в курсе. теперь знаешь. Теперь знаешь. Ну, все, всім привіт. Давай. Держитесь. Вони досі не розуміють, що ну, ніякого миру просто миру не буде, не може бути. Е, ніхто не буде вести перемовини з тим, з тим, щоб встановити мир. Ну, не буде. <смеш> Боялась українських голубів. Знайшов вирізку з газети, де німці розповідали про біолабораторію. Та ладно, що серйозна романа, Не може такого бути. Хоч ні, може бути. <смеш> може бути.